Какая красивая все-таки зима. Люблю зиму. Всех с праздником, всех с наступающим Новым годом, друзья. Всем желаю крепкого здоровья, счастья, успехов, благополучия. Ну, естественно, побольше денег. Добрый день, друзья, гости, подписчики канала Агроземледелия. С вами, друзья, вот такая у нас погодка классная. Вот такой снежок. Солнышко и снег идет. И 6 градусов мороза. Зима, все меняется. Самое главное, смотрите. Яблоки на снегу. Классно, да? Какой вам ролик показываем. Яблочки на снегу. Розовые на белом. Зеленые на белом. Ветерочек. К нам пришла зима. Самое удивительное. На Новый год обещают 13 градусов тепла. В общем, как-то так. Сегодня работы никакие проводить не буду. Ветер. Прямо ветра. Это деревья колышет. Ветер минус 6. Ощущается как минус 14. Но это Кубать. Это Кубать. Так купать. Одно радует, а зиму я укрыла снегом. Перезимует. В общем, как-то так, друзья. Пришла зима. Посылай всех на. Работы сегодня не будут никакие производиться. Холодно. Собачки рады снегу. Да, дружок. Красавчик, красавчик, дружок, молодец, молодец, умничка, умничка, давай, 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 моя хорошая. Давай, иди, молодец. Даже сугробы понаметала. Димон, зима пришла. Ты что, отогревать будешь? Не работает. Замерз. Так вот стойку надо будет выгнать, знаете. Ой, какой ты радый, радый снежку. Молодец, красавчик, красавчик. Все, друзья, на этом
прекращаем обзор. Гляньте, сколько снега нападало. Где-то 6 сантиметров. Мороз. Снег. А у нас в мастерской тепло. И чайник кипит. И чай пить будем. Какая красивая все-таки зима. Земля была прекрасна. Люблю зиму. Ветерок стих. И повалил снег. Обалдеть. Тихо так. Заметает зима. Класс. Заметает. Обалдеть. Все, что было до тебя. Всех с праздником, всех с наступающим Новым годом, друзья. Всем желаю крепкого здоровья, счастья, успехов, благополучия. Ну, естественно, побольше денег.